Задонатился объект по адресу Спиранского, 37, корпус 1. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Тут наш заказчик возится с люстрой. Здесь вот ламинат такой необычный. Прям точная копия кафельной плитки. В данной квартире два балкона. Они оба обшиты вагонкой. У нас последние штришки, получасовая готовность. Это детская комната. Здесь теплый пол установлен. Здесь, получается, разделили небольшой перегородкой ванную с туалетом. Такой вот с нишей. И с этой стороны, только пониже, чтобы удобно было что-то ставить. Здесь 60 грамм с местным включением. Все, всем всего доброго, подписывайтесь на наш канал, до свидания.